명절을 지낼 때 예수님이 어떤 분인지를 항상 생각해야 합니다. Когда проходит именно День Пасхи, вы всегда должны вспоминать о том, Иисус, какой же Он. 우리가 읽은 본문에서 말한 것처럼 예수님은 죄를 정결하게 하는 일을 해주셨습니다. Иисус, вот как здесь написано, это тот, который очистил наши грехи. 그리고 다시 살아나셔서 높은 곳에 계신 하나님의 자리에 앉으셨습니다. Потом Он воскрес, ожил и сейчас сидит одесную Бога Отца там на небесах. 그런데 읽은 곳의 앞부분 1절, 2절에 보니까 예수님이 어떤 분인지를 또 다시 설명하고 있습니다. Но вот здесь в 1 и 2 стихе еще раз объясняется о том, какой же Иисус. 예수님은 하나님의 아들이십니다. Иисус – это Божий Сын. 아멘. 믿으십니까? Вы верите в это? 제가 예수님이 어떤 분인지 말할 때 여러분들이 믿으시면 아멘. Если сейчас будем говорить о Боге, какой Бог, если вы эти слова правильно, вы в них верите, говорите аминь. 아멘이라고 말씀하시고 안 믿으시면 아멘 안 하셔도 돼요. Если вы не верите в эти слова, можете не говорить аминь. 성경에 보니까 예수님은 하나님의 아들이십니다. В Библии написано, что Иисус есть Божий Сын. 예수님은 이 세상을 만드신 창조자이십니다. Господь – это Творец всего, что есть на земле. 모든 것이 예수님 안에서 만들어졌습니다. Все, что не есть, все в этом мире сотворено Божьим руками. 예수님은 하나님의 영광의 광채이십니다. Иисус, Он находится во славе Божьей. 그리고 예수님은 하나님의 본체의 형상이십니다. И Его образ – это одна из ипостасей триединого Бога. 네. 한국 사람은 한국말 할 때 아멘 하는 거예요. 이 러시아어에 휩쓸려 가지고 하시고. 그리고 예수님은 3절에 보니까 만물을 이 세상의 모든 것을 붙들고 계신 분입니다. И здесь написано, что все, что есть на земле, Он держит в своих руках. 우리는 바로 그 예수님을 믿고 있습니다. Мы все верим именно в этого Иисуса Христа. 예수님은 2000년 전에 살았던 이야기 속의 주인공이 아닙니다. Иисус Христос это не просто главный герой какого-то рассказа, который был написан 2000 лет тому назад. 예수님은 지금도 살아계셔서 우리를 다스리고 계시는 우리의 왕이십니다. Господь Иисус, Он до сих пор сейчас находится вместе с нами, и Он господствует над нами. 예수님은 여러분들을 다스리시는 여러분들의 왕이십니다. Господь это ваш царь. 아멘. 믿든지 믿지 않든지 예수님은 모든 사람들의 왕이십니다. Верите даже или не верите даже в это, но знаете, что Иисус, Он есть царь всего, что есть, всех. 우리가 예수님 우리의 왕으로 와주세요 한다고 해서 왕이 되는 것이 아닙니다. Иисус не стал нашим царем из-за того, что мы ему сказали: Иисус, приди сюда, стань моим царем. 예수님 믿습니다. 나의 왕이 되주세요라고 한다고 나의 왕이 되는 것이 아닙니다. Из-за того, что мы верим в тебя, Иисус, давай, стань нашим царем, и он стал нашим царем. 예수님은 모든 사람들의 왕이십니다. Иисус, он просто царь всех людей. 믿든지 믿지 않든지 모든 사람들의 왕이십니다. Для верующих и не для верующих он тоже царь. 예수님은 마지막 날에 모든 사람들을 심판하실 것입니다. В последний день он будет судить всех людей. 예수님은 마지막 날에 이 땅에 예수님의 완벽한 나라를 만드실 것입니다. И в последний день Господь, Он сотворит здесь мир, который будет Его миром, царским миром. 여러분들 그 왕을 믿으시기 바랍니다. Верите? 예수님께서 죽음에서 다시 살아나셔서 예수님의 나라를 시작하셨습니다. Господь Иисус, Он воскрес из мертвых и начал строить свое царство. 예수님의 나라는 예수님을 왕으로 모시는 사람들의 마음 속에서부터 시작되고 있습니다. И Господь начинает царствовать над нами, начиная с наших сердец. 예수님을 믿는 사람들의 그 모임 가운데서 예수님의 나라가 시작됩니다. И начинает Он это царство с тех людей, которые вот собрались и веруют в Него. 그래서 교회는 예수님의 나라입니다. Поэтому говорится, что церковь является царством Божьим. 교회에 있는 사람들은 예수님의 백성으로 예수님께 순종하며 살아갑니다. И те, кто ходит в церковь, являются гражданами Царства Божьего, и они с послушанием живут с послушанием к Богу. 이 교회에서는 예수님께서 목사님들과 지도자들을 통해서 예수님이 왕으로 다스리십니다. Иисус Христос управляет нашей церковью через проповедников, через муксанимов. 목사님과 지도자들. И через лидеров еще. 예수님은 지금도 교회의 왕이십니다. И сейчас Он есть царь церкви.
뿐만 아니라 이 세상 모든 나라, 이 세상 전체의 왕이시기도 합니다. И не только Он царь нашей церкви с вами, Он царь всего живого, всех людей. 그러나 예수님께서 다시 오시는 그때, Когда Он придет в следующий раз, второе пришествие, когда будет. 바로 그때 예수님께서 모든 세상을 완전하게 다스리실 것입니다. И тогда Он будет полным, единственным правителем всей земли. 우리가 말씀을 통해서 배우는 것은 예수님의 나라가 이미 시작되었다는 것입니다. Мы в Слове Божьем видим, что написано, что Божье Царство началось уже заранее, сейчас. 그런데 우리는 그것을 믿기가 참 힘듭니다. Но нам очень тяжело в это верить. 왜냐하면 예수님의 눈에 보이지 않기 때문에 그렇습니다. Потому что Иисуса мы не видим же своими глазами. 예수님이 이 나라를 다스리신다면, 예수님이 이 세상을 다스리신다면 왜 이렇게 악한 것이 많은지 우리는 이해하지 못합니다. Мы никак не можем понять, если Иисус, Он наш царь, почему же тогда в нашем мире, в нашей жизни так много зла еще творится? 예수님의 나라는 분명하게 시작되었지만 완전하게 예수님의 나라가 완성된 것은 아닙니다. Мы точно знаем, что Царство Божие уже началось здесь на земле, просто оно еще несовершенно, и оно еще не завершилось построение этого Царства. 예수님께서는 부활하심으로 자신이 하나님의 아들이 되고 진짜 왕이라는 것을 증명하셨습니다. Иисус доказал, что Он есть Божий Сын, тем, что Он воскрес из мертвых. 그렇다면 예수님의 부활과 예수님의 나라가 시작됐다는 것이 어떤 뜻인지 설명해 드리도록 하겠습니다. Сейчас мы с вами начнем объяснять, как связаны Божие Царство и воскресение Иисуса Христа. 예수님이 부활하셨다는 것은 사망, 죽음을 이기셨다는 뜻입니다. Когда Иисус воскрес, это что означает? Этот сам факт означает, что Господь Иисус победил смерть. 사람들은 예수님을 죽였습니다. Люди, они убили Иисуса, правильно? 그렇지만 예수님은 그 죽음에 갇혀 있을 수 없었습니다. Но Он не мог быть под этой смертью, Он не подвергся этой смерти. 다시 설명하겠습니다. Еще раз. 우리들 모두는 육체적으로 죽게 될 것입니다. Мы все умрем с вами, тело наше все 사람이 умрет. 죽는다는 것은 죽음이, 사망이 그 사람을 잡아먹었다는 뜻이죠. Что значит человек умер? То есть смерть его поглотила. Человека, любого. 예수님도 똑같이 사망이 예수님을 잡아먹으려고 했습니다. То же самое и смерть хотела поглотить Иисуса Христа тогда. 근데 예수님은 잡혀 먹히지 않으셨습니다. Но Иисус, Он не дал себя поглотить. 예수님은 죽음 안에 갇혀 있을 수 없었습니다. Он не был поглощен этой смертью. 왜 그렇죠? Почему так? 예수님은 생명이기 때문에 그렇습니다. Потому что Иисус это и есть сама жизнь. 생명이시기 때문에 죽음이 예수님을 잡아먹을 수 없었습니다. Потому что Иисус это жизнь, смерть его не может поглотить. 그래서 예수님은 부활하십니다. Поэтому Иисус воскрес. 무덤을 이기셨습니다. Он победил, вышел из гробницы. 죽음을 이기셨습니다. Он победил смерть. 그리고 예수님께서는 그 생명을 예수님을 믿는 자들에게 똑같이 나눠주십니다. И вот эту вот жизнь, которую Он обладает, Он дает всем верующим людям, всем верующим Иисуса. 우리가 예수님을 믿을 때 예수님께서는 예수님의 생명을 우리에게 주십니다. То есть, если вы верующие в Иисуса Христа, вот в эту всепобеждающую смерть Он передает вам. 여러분들 예수님을 믿으십니까? Вы верите в Иисуса Христа? 예수님은 부활이시고 생명이십니다. И Иисус Христос это есть воскресение, и это и есть вечная жизнь. PPT 한번 넘겨주세요. 앞에 요한복음에 보니까 예수께서 말씀하시기를 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살아날 것이고 살아서 예수님을 믿는 자는 영원히 죽지 않을 것이라고 말씀하십니다. Он сказал, я есть воскресение и жизнь, верующий в меня, если и умрет, оживет, и всякий живущий и верующий в меня не умрет вовек. 믿으십니까? Вы верите в это? 아멘. 한 번 더 넘겨주세요. 베트남어와 태국어를 한 번 더 보시기 바랍니다. 예수님은 우리의 생명이 되십니다. Иисус это наша жизнь. 우리가 살아서 예수님을 믿고 있습니다. Мы, живя, верим в Иисуса Христа. 예수님과 똑같이 사망이 우리를 이길 수 없습니다. Точно так же смерть, она никогда не сможет нас поглотить. 우리의 몸은 죽을 것입니다. Наше тело, оно умрет когда-нибудь. 믿으십니까? Вы верите в это? 여러분들 다 죽을 것입니다. Вы знаете, что вы все 저도 умрете? 죽을 것이고 Я тоже. 여러분들도 죽을 Вы тоже все 것입니다. умрете.
그러나 사망이 이긴 것은 아닙니다. Но это не Аминь. означает, что смерть вас победила. 왜냐하면 우리의 몸은 죽지만 우리 속에 예수님의 생명이 있기 때문에 그렇습니다. Аминь. Потому что у нас-то тело-то есть, но у нас еще есть жизнь Иисуса Христа, которая находится в душе каждого из нас. 그 생명은 죽지 않습니다. И Аминь. эта жизнь никогда не умрет. 그 생명은 예수님께서 다시 오시는 날 다시 몸과 하나가 돼서 영원한 삶을 살게 될 것입니다. И когда будет второе шествие Иисуса Христа, вот эта жизнь, она снова соединится с нашим телом в новую жизнь и будет снова жить вечно. 믿으시기 바랍니다. Верите в это? 아멘. 예수님을 믿는다고 해서 늙지 않는 게 아니에요. То есть, если вы верите в Иисуса Христа, это не означает, что вы не будете стариться. 예수님 믿는다고 해서 병이 들지 않는 게 아니에요. Это не значит, что вы не будете болеть. 우리의 몸은 점점점 낡아질 것입니다. Наше тело, оно будет постепенно болеть, стареть. 그러나 우리의 생명은 낡아지지 않을 것입니다. Но наша жизнь, она никогда не состарится. 예수님께서 다시 오시는 날 우리의 몸은 새로운 몸을 입게 될 것입니다. Потому что во второе пришествие Иисуса Христа наше тело, оно снова обновится, омолодеет. 예수님의 부활이 그것을 우리에게 보여줍니다. И вот воскресение Иисуса Христа, оно нам показывает, доказывает это. 예수님이 부활하셨다는 것은 사망을 이기시고 생명을 가지셨다는 뜻입니다. То есть 아멘. Иисус воскрес, это значит, Он победил смерть и обрел жизнь вечную. 예수님을 믿는 사람들도 예수님의 생명을 똑같이 가지게 됩니다. 아멘. И верующие в Иисуса Христа, они точно так же в себя получают эту жизнь вечную. 그래서 우리도 예수님과 똑같이 사망을 이기고 영원한 생명을 소유하게 되는 것입니다. Точно так же мы получаем в наследство эту победу над смертью и жизнь вечную. 예수님의 부활은 바로 이 생명을 통해서 전달됩니다. 아멘. И вот это вот через эту жизнь, воскресение Иисуса Христа нам дает Он через эту жизнь нашу. 예수님의 나라는 이 생명을 가진 자들을 통해서 전파됩니다. И страна, вот эта Божья страна, она сейчас строится через нас, через верующих людей. 교회가 예수님의 나라라고 할 때는 이 교회 안에 예수님의 생명을 가진 사람들이 가득하다는 뜻입니다. Что означает, что церковь есть страна Божия? Это значит, что в каждом из нас, в душе каждого из нас, эта жизнь Иисуса Христа, она переполняет каждого из нас. 여러분들 마음 가운데 예수님의 생명이 있습니까? Проверьте, у 아멘. вас есть в ваших сердцах эта жизнь Иисуса Христа? 나는 몸이 죽어도 두렵지 않다 말씀하실 수 있습니까? Вы можете так сказать? Я не боюсь смерти. 아멘. Не могу, наверное. 확신할 수 있기 바랍니다. Надо, чтобы вы Аминь. уверенно могли говорить, я не боюсь смерти. 여러분들 이 중에 나이가 많으신 분들이 계십니다. Есть 먼저 среди 아마 нас 먼저 люди 돌아가실 в 수 있겠어요. возрасте, которые, может быть, умрут сначала. 혹은 뭐 젊은 사람이라도 더 먼저 갈 수 있습니다. Ну, может быть, молодой тоже умереть может раньше, чем 여러분들이 오늘 내일 сегодня, завтра. 무슨 말인지 알아요? Сегодня, завтра. 오늘 내일 할 때 제가 병원에 찾아갈 거예요. Я... 병원에? 오늘 내일은 뭐냐면 언제 죽을지 모르고 오늘 죽을지. Неизвестно 오늘 когда, 내일. сегодня или завтра вы сможете умереть. Этот факт никому никогда не известен. 그럼 제가 여러분들에게 찾아가서 이렇게 물어볼 겁니다. Я к вам приду и спрошу. 형제님, 하나님 나라 가는 거 확신하시죠? Вы в больнице, и он спрашивает, ты точно знаешь, что ты попадешь к Богу? 자매님, 지금 죽어도 하나님 나라 가는 거 확신하시죠? Ты же уверен, сестра, ты уверена, что ты попадешь сейчас в Божье Царство? 이렇게 물어볼 거예요. Я так спрошу у вас. 그때 여러분들이 꼭 대답할 수 있기 바랍니다. И чтобы вы в тот момент обязательно смогли ответить с уверенностью. 아멘. 이렇게 대답할 수 있기 바랍니다. Аминь. Сможете сказать? 자신이 없는 사람들은 지금 많이 생각하십시오. Кто сейчас не может с уверенностью так ответить, подумайте. 기도하십시오. Молитесь над собой. 예수님을 믿는 어디 갔어요? 그 옆에 선 잘 뽑았어요. 네. 예수님을 믿는 사람은 살아서 예수님을 믿는 사람은 영원히 죽지 않는다고 말씀하셨습니다. Иисус сказал, что тот, кто верит в Иисуса Христа, никогда не умрет. 예수님은 우리 속에서 우리를 다스리고 계십니다. Иисус Аминь. Христос, Он внутри нас, и Он управляет нашей жизнью. 예수님의 생명을 가진 사람은 예수님처럼 살아가게 되어 있습니다. Те, кто живет жизнью Иисуса Христа, они будут жить так, как Иисус Христос вечно. 성경 구절을 한 군데 더 찾아보도록 Давайте 하겠습니다. еще 골로새서 Колоссянам. 3장 1절에서 4절입니다. Колоссянам 3 глава с 1 по 3 стих.
러시아랑 한국어 먼저 앞에 찾아놨습니다. 늦으신 분들은 앞에를 보시고 같이 읽으시면 됩니다. 1절부터 Колоссянам 3 4절까지. глава с 1 по 4. Давайте вместе прочитаем. 이번엔 좀 빨리 제가 빨리 여러분들이 천천히. Чтобы мы не опередили тех, кто на хангокском разговаривает. Чуть-чуть помедленнее. 다 같이 Давайте. 봅시다. 시작. 3-4. 그러므로 Итак, 너희가 если вы 그리스도와 воскресли со 받았으며 Христа, 예수를 Бога, 거기는 где Христос 그리스도께서 сидит 하나님 одесную 편에 앉아 Бога, 계신 а гордые 위의 것을 не 생각하고 땅의 помышляйте о 것을 생각하지 земном, 말라. ибо вы 이는 너희가 умерли, и 죽었고 жизнь 너희 ваша 생명은 сокрыта 그리스도와 со 함께 Христом 하나님 в 안에 Боге. 감추어졌으니 Когда же 우리 явится 생명이신 Христос, 그리스도께서 жизнь ваша, 나타나실 때 тогда и вы 너희도 그와 явитесь 함께 с Ним 영광 중에 во 나타나리라. 아멘. 아멘. 여기서 우리에게 말해주고 있습니다. 예수님의 생명이 우리 안에 있습니다. Здесь написано, что Христос в каждом из нас сокрыт. 우리의 생명이신 그리스도께서 다시 오실 때, 나타나실 때에 우리도 영광 중에 예수님과 함께 있게 될 줄로 И 믿습니다. написано, что мы должны верить в то, что когда придет Иисус Христос, мы с Ним же также воскреснем во всей славе Его. 예수님이 부활하셨다는 건 우리도 부활할 거라는 걸 가르쳐 주는 것입니다. Здесь написано, здесь учат нас, что как Иисус воскрес, точно так же и мы воскреснем. 영적으로는 우리는 이미 부활하였습니다. То 아멘. есть душевно, духовно мы уже с вами все воскресли, переродились. 영적으로는 우리도 이미 예수님과 같은 생명을 가지고 있습니다. То есть духовно мы уже все с вами обрели жизнь Иисуса Христа, и мы уже будем жить вечно духовно. 그래서 우리는 예수님과 같이 예수님처럼 살게 됩니다. И поэтому мы должны жить так, как живет Иисус Христос. Мы живем так. 예수님의 생명을 가지고 있기 때문에 예수님처럼 살게 되는 것입니다. Так как в нас живет жизнь Иисуса Христа, получается сами так, что получается так, что мы живем жизнью Иисуса Христа. 여러분들이 자녀를 낳으면 자녀들이 누구를 닮습니까? Когда у вас дети рождаются, на кого они станут похожи вообще, сами дети? 우리 닮아요. 얼굴이 안 닮은 것 같아도 성격이 닮아요. Даже если лицом не похож, характер точно похож. на кого-то. 좋은 것만 닮으면 좋은데 안 좋은 것도 닮아요. И не только хорошие качества берет, почему-то и плохие тоже берет. 왜냐하면 엄마의 생명을 그대로 받았기 때문에 그래요. Потому что он просто получил жизнь матери или отца. 아빠의 생명을 그대로 받았기 Ту 때문에 же 그래요. самую жизнь отца он взял и получил. 우리는 예수님의 생명을 그대로 받았기 때문에 예수님을 닮게 되어 있습니다. 아멘. Точно так же мы с вами получили каждое сердце жизни Иисуса Христа. Хотите вы или нет, вы похожи на Иисуса Христа. 우리가 예수님을 닮은 사람이라면 여기서 말하는 것처럼 한 번 더 넘겨주세요. 태국어 베트남어 보세요. 예수님과 함께 부활한 사람이라면 성경은 말하기를 위의 것을 생각하고 땅의 것을 생각하지 말라고 말합니다. Здесь написано, если вы верующие в Иисуса Христа, не помышляйте, о горном помышляйте. Что такое горнем? О небесном, о высшем помышляйте, а не о земном. 예수님의 부활을 믿는 사람이라면 우리는 하늘의 것을 생각하면서 살아야 합니다. Если вы верите в воскресение Иисуса Христа, вы должны думать не о земном, а о небесном. 우리가 진짜 예수님이 부활했다는 사실을 내 마음에 진심으로 믿는다면 우리는 땅의 것을 생각하면 안 됩니다. Если вы действительно верите в тот факт, что Иисус умер за наши грехи, вы не думайте о земном, думайте о небесном. 그러면 땅의 것을 생각하지 말라는 게 무슨 뜻입니까? Что значит не думайте о земном? 육체 문제. 예. 이 땅에 있는 내 몸에 나의 나쁜 모든 욕심을 가리키는 표현입니다. Что значит не думайте о земном, о каких-то ваших плотских вожделениях нехороших? 한번 그 뒤에 저희가 4절까지 읽었습니다. Мы прочитали до 4 стиха. 네, 5절부터 제가 17절까지 쭉 같이 여러분들께 5 보여드리겠습니다. по 17 стих дальше. 5절부터 17절까지는 예수님의 부활을 믿는 사람, 예수님의 생명을 가지고 있는 사람이 어떻게 살아야 되는지를 설명해 줍니다. С 5 по 17 стих объясняется верующий в Иисуса Христа, как вы должны жить. 자, 이번에는 앞에 없으니까 성경책을 다 펴보시기 Давайте 바랍니다. вместе откроемся и вместе будем читать. 골로새서 3장 5절부터 Колоссянам 17절까지를 3 하나씩 глава с 하나씩 5 по 빠르게 17 стих. 보도록 하겠습니다. Давайте, качи. 아니요. 눈으로만 보세요. Сами про себя прочитайте. 눈으로만 따라오십시오. 5절에 말하기를 음란, 부정, 사욕, 악한 정욕, 탐심을 버리라고 말합니다. Здесь написано в 5 стихе: умертвите, что умертвить? Блуд, нечистоту, страсть, злую похоть,
이거는 우리가 예수 믿기 전에 살던 모습입니다. Это 7절에. все мы жили так, когда мы так жили, когда мы еще не верили в Иисуса Христа. 예수님의 생명을 가진 사람들은 이런 것들을 다 버려야 합니다. А если вы уже поверили в Иисуса Христа, вы не должны так жить. 이제 8절, 9절을 한번 보십시오. Теперь посмотрите 8 и 9 стих. 우리가 버려야 할 것이 또 있습니다. Есть еще что вы должны отложить. 뭐라 말합니까? 분함, 노여움, 악의, 비방, 부끄러운 것, 더러운 말, 거짓말을 버리라고 말합니다. Написано в 8-9 стихе, вы должны отложить гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие, не говорите лжи друг другу. 이거는 옛날 사람입니다. Это ваш прошлый человек. 옛날 사람은 예수님과 함께 죽었습니다. И ваш бывший человек, ветхий человек, он должен был умереть с того момента, как 그리고 вы 이제 веровали в 우리는 Иисуса Христа. 예수님과 함께 부활해서 새로운 사람이 되었습니다. И так как вы воскресли вместе с Иисусом Христом, у вас должна начаться новая жизнь. 한번 9절, 10절로 보십시오. Посмотрите, 9 и 10 стих. 옛사람을 버리고 새로운 사람을 입으라고 말을 하고 있습니다. Написано, вы облекетесь в нового человека, а 새로운 ветхого 사람, человека вы должны отложить. 새로운 생명을 가진 새로운 사람을 말하고 있습니다. То есть вы берете новую жизнь и становитесь новым человеком. 12절, 13절을 보세요. Посмотрите 12 и 13 이제 стих. 우리는 하나님이 선택해 주시고 사랑을 받은 자답게 살아야 합니다. И теперь вы должны жить так, как избранники Божьи, как святые и возлюбленные, как верующие люди, как вы должны жить. 12절, 13절, 14절을 보십시오. В 12, 13, 14 стихе написано, что вы должны делать. 그게 어떻게 사는 것이냐면 긍휼, 자비, 겸손, 온유, 오래 참음, 용납하는 것, 용서하는 것을 말합니다. Написано о чем? Как вы должны жить? У вас должно быть милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисхождение друг к другу, прощение. 그리고 제일 중요한 사랑이 있어야 합니다. И самое главное – это любовь. 여러분들 예수님께서 부활하셨다는 것을 믿습니까? Вы верите в то, что Иисус Христос воскрес? 나도 부활할 것이라는 걸 믿습니까? Вы верите в то, что вы тоже воскреснете? 우리는 예수님과 함께 죽었고 예수님과 함께 살았습니다. Вы 아멘. вместе с Иисусом умерли, вместе с Иисусом снова воскресли. 우리는 새로운 생명을 가지고 있습니다. Вы сейчас обрели каждый из вас новую жизнь. 그렇기 때문에 우리는 새롭게 살아갑니다. И поэтому мы с вами вместе живем сейчас новой жизнью. 무엇보다 강조하는 것은 서로 용서하는 것, 서로 사랑하는 것입니다. 아멘. Самое главное, что нужно подчеркнуть, как вы должны жить, это обязательно прощать друг друга и любить друг друга. 우리 옆에 사람, 앞에 사람, 뒤에 사람 같이 서로 얼굴을 쳐다볼까요? Посмотрите на тех, кто сейчас вокруг сидит, сбоку, сзади, спереди. Хорошо посмотрите. 네. 앞에 계신 사람들은 뒤에를 봐주세요. Которые впереди сидят назад. 서로 얼굴을 Посмотрите. 보시고 Посмотрите. 내가 사랑하는 사람인가, 내가 И 그 사람 подумайте, вы 용서하는가 любите 생각해 его? 보십시오. Вы сможете любить, простить ему все? 예수님의 부활을 믿는 사람들은 용서하고 사랑하는 사람들. И 아멘. все верующие в Иисуса Христа это те, которые любят любого человека, всех и могут прощать все и всем. 왜냐하면 우리 속에 새로운 생명이 있기 때문에. Потому что у каждого из нас Аминь. есть новая жизнь в сердце. 15절도 한번 보십시오. Давайте посмотрим 15 стих. 서로 화평하라. 싸우지 말라는 뜻입니다. Не ругайтесь, не ссорьтесь. 왜냐하면 우리는 화평을 위해서 한 몸으로 부름을 받았기 때문에 그렇습니다. Потому что мы все находимся в одном теле. 15절이요. Мы находимся в одном теле сейчас. Будьте дружелюбны, написано. 교회 안에는 싸움이 있어서는 안 됩니다. Особенно в церкви. Пожалуйста, не ругайтесь, не ссорьтесь. 용서하고 사랑해야 합니다. Прощайте друг друга и любите друг 서로 друга. 평화해야 합니다. У вас 아멘. должно быть мир друг с другом. 이것이 하나님이 우리를 부르신 목표입니다. Это и есть цель, с которой Иисус Христос призвал нас. 예수님께서 교회를 다스리십니다. Господь, Он управляет нашей церковью. 예수님이 다스리기 때문에 사랑이 많은 교회가 되는 것입니다. И так как Иисус, Он любит нас, и эта церковь должна стать той церковью, которая переполнена любовью. 예수님이 왕으로 계시기 때문에 우리가 서로 싸우지 않는 것입니다. Так как Иисус, Он является нашим царем, поэтому мы сейчас с вами никто не ругается. 16절부터 17절 보십시오. Посмотрите на 16 и 17 стих. 하나님의 말씀, 그리스도의 말씀이 풍성해야 합니다. Написано, наполняйтесь премудростью, да? 그러기 위해서 서로 가르치고 서로 권하고 감사함으로 함께 찬양해야 합니다. 아멘. Благодати, с благодарностью воспевайте и друг друга вразумляйте, давайте советы. Ну, это делать надо мягко. 무엇을 하든지 감사한 마음으로 예수님의 이름으로 해야 합니다. Все, что вы не делаете в жизни,
Вы должны делать это с благодарностью и во имя Иисуса Христа. 그러시기 바랍니다. Желаем 아멘. так. 오늘 설교가 끝나고 점심 위에서 올라가서 같이 먹을 거예요. Сегодня, когда закончится проповедь, мы все с вами пойдем на крышу кушать что-то вкусное. 제 ма음속에 음식이 모자르면 안 되는데 이런 생각이 막 듭니다. И я думаю, как бы не хватило того, что там есть. 모자르면 안 되는데 Если не хватит, нельзя же. 많습니다. 다행입니다. Очень много сегодня еды, и это замечательно. Все покушайте вкусно. 제가 드리고 싶은 말씀은 음식을 해본 사람들은 기쁜 마음으로 나눠주시기 바랍니다. Я желаю вам, что те, кто принесли кушать, с любовью накормите тех, кто... 음식을 안 해오신 분들은 감사하면서 먹으시기 바랍니다. А те, кто не принес еду, с благодарностью кушайте, с любовью тоже кушайте. 그런데 음식을 해본 사람이 왜 저 사람은 음식을 맨날 안 해와 이번에도 안 해왔네 이렇게 생각하지 마세요. Только не говорите так, вот этот человек, он уже который раз не приносит еду. 또 음식 먹는 사람도 이거 누가 했어 맛이 없네 이렇게 Кто это приготовил, почему это так невкусно, тоже не говорите. 감사함으로 하시기 바랍니다. Должны все кушать с благодарной душой. 사랑함으로 하시기 바랍니다. Желаем вам 마지막 절에 разделять, 그것을 дарить 말해요. любовь друг другу. 모든 일을 하든지 예수님의 이름으로 감사함으로 하십시오. Все, что бы вы ни делали, все делайте с благодарностью и во имя Иисуса Христа. 우리가 설교가 끝나고 바로 성찬식을 할 것입니다. После того, как закончится наша проповедь, у нас будет причащение. 성찬식은 예수님의 몸과 예수님의 피를 먹고 마신다는 뜻입니다. Что значит причащение? Это значит, вы едите, пьете кровь Иисуса Христа и едите тело Иисуса Христа. 예수님은 지금 왕으로 하늘에 계십니다. Иисус, Он сейчас находится царем на небесах. 예수님의 몸은 지금 하늘에 계십니다. Тело Иисуса Христа на небесах. 예수님의 영이 우리와 함께 계십니다. 아멘. А Дух Иисуса Христа, Он находится сейчас с нами. 근데 우리가 성찬을 하는 순간 예수님의 몸과 우리가 하나가 되는 것입니다. И в тот момент, когда вы принимаете это причащение, вы становитесь одним целым с Иисусом Христом. 성찬식은 우리의 왕이신 예수님이 우리와 함께하는 아주 특별한 시간입니다. И именно вот это причащение, это особое время, когда вы пребываете с Иисусом Христом в одном целом. 우리는 성찬식을 할 때마다 예수님이 나를 위해 죽으시고 나의 왕이 되셨다는 것을 고백하는 것입니다. 아멘. И вы, значит, признаете в том, что Иисус умер за ваши грехи, и Он ваш Господь в 그리고 этот 우리는 момент. 성찬식 때 고백합니다. 예수님, 나의 왕이 되셔서 나를 다스려 주세요. И вы должны говорить: Господь, Иисус, будь моим Господом и управляй всей моей жизнью. 그리고 성찬식에 참여하기 전에 우리는 꼭 회개 기도를 해야 합니다. И до того, как принимать, вы каждый про себя должны помолиться молитвой покаяния. 하나님, 제가 하나님의 말씀대로, 하나님의 뜻대로, 예수님의 말씀대로 살지 못한 거 용서해 주세요. Господь, прости меня, что я не могу жить точно прямо по Слову Божьему. 그리고 마지막으로 우리는 성찬식을 할 때 그 왕이신 예수님이 다시 오시는 그날을 기다리는 것입니다. И самое главное, что вы должны все это делать с ожиданием второго пришествия Иисуса Христа. 이 시간 같이 기도하도록 하겠습니다. Давайте помолимся. 시간 예수님이 부활하신 것을 믿는 고백을 하시기 바랍니다. И молитесь так, что вы признаете, что Иисус Христос воскрес. 믿겨지지 않는 분들은 믿음을 달라고 기도하시기 바랍니다. А кто не верит в то, что Иисус воскрес из мертвых, молитесь о том, чтобы Господь дал вам эту веру. 그리고 계속해서 하나님, 내가 왕이신 예수님을 믿으면서도 예수님의 말씀대로 살지 못한 거 용서해 주세요. 회개 기도하시기 바랍니다. И молитвы покаяния сейчас тоже молитесь, что несмотря на то, что вы верующий человек, вы не можете жить как верующий человек, вы не можете все выполнять, то, что написано в 이 Библии. 시간 같이 기도하도록 하겠습니다. Вместе помолитесь.